Ребята, всем огромный привет, с вами Тимур, новый на канале Play Garage. Сегодня видео не такое, как все, смена локации, поход в лес, день в лесу. Друзья, грибов насобирали, выбрали себе шикарное место, просто горы, река. Вам мы желаем приятного просмотра, наливайте себе чайку, может чего-то покрепче, наслаждайтесь красивыми кадрами, ну а мы начинаем. Ребята, вы с самого утра, наверное, видели то, что в моем животе, кроме кофе, больше нету абсолютно ничего. Проснулись мы в 8 утра, а времени на часах уже 12. В животе бурлит. А что значит, грибов мы набрали, надо перекусить. И что мы сегодня делаем? Конечно же, это будет жареная картошка с лесными грибами. На природе, на костре. Благодать. Так что начинаем жарить грибы и чистить картофель. Промоем грибы после того, как собрали, обязательно, ребята. Убираем всякие лишние соломочки, ну и уже начинаем грибочки, которые побольше подрезаем, которые совсем малюхонькие, прям целиком бросаем на сковородочку. Грибочки, ребятки, порезали, растительное масло добавляем небольшое количество. Ну и все, сейчас переносимся к костру, начинаем обжаривать грибы. Пока грибочки у нас обжариваются, пошинкуем картофель и отправляем картофель туда же в сковородочку, все будем обжаривать. Вот, ребята, пришло дело и до картофеля. Картофель режем соломочкой и отправляем также все в сковородочку. Все обжариваем.
Ребята, ну какой пикничок без мяса? Конечно же. Картошка картошкой, грибы грибами, но мясо должно быть обязательно в мужском рационе. Так что у нас есть вот такой вот замечательный кусочек свиной окорок. Сейчас режем меленько, как на шашлычок. Насаживаем на шпажки и туда же в костер все отправляем. Мяско порезали, ребята. Сейчас самое время замариновать. Маринуем в походных условиях. Все в пакетике. Мяско в пакетик. Добавляем специи. Это так же, как и с картошкой, с грибами. Соль, перец и кавказские травы. Оставляем буквально на 10 минут, хотя бы, чтобы мяско пропиталось специями, чтобы специи наши разошлись. Уже насаживаем на шпажки и начинаем жарить тоже. Мясо мясом, а за картошкой, ребята, следить не забываем. Пойдемте помешаем картошку и наши грибы. Запах балдежный, ребята. Запах леса, запах грибов. Еще буквально несколько минут и все готово. Прошло несколько минут. Шпажки полежали у нас в водичке. Пора насаживать мясо. Это какой обед такой мужской, когда нет мяса? Я просто не представляю. Мясо в мужском рационе должно присутствовать абсолютно всегда. Красота. Вот водичка закипела. Ребята, вот так вот вкусно и с пользой отдыхает команда Play Garage. Спасибо всем, кто досматривает наши ролики до конца, ребята. Еще больше вкусных рецептов по ссылочке в описании. Ныряем и смотрим. Делимся обязательно этим видео, не только всеми нашими видосами, со своими друзьями. Кушайте много и не толстейте. До новых встреч и пока-пока. Ну а я буду поедать все, что наготовил. Приятного мне и вам аппетита!